Друзья, сей исповеди слова звучит уже не в первый раз, но я безвластен. Память снова мне воскресила этот час. Судьбы уроки очень просто порою пишутся в сердцах, но жаль не все. Нередко остро немая боль блеснет в глазах. Мы люди. Да, я понимаю, но извинения искать нам в том не стоит, постигая, что сердцу силой приказать забыть о чем-то невозможно. В нем сохранится непреложно ошибок, горечь не на день, но через годы, словно тень. Идти по следу будет с нами, за шагом шаг и день за днем, не отступая, чтоб потом тревожить наши сны ночами. Я молод был. Кто не был молод, тот не был глуп, так говорят. И мир, что надвое расколот, нам даст или жизнь, или горький яд. А выбор, сделанный однажды для нас, направит курс судьбы. Но чтоб прожить повторно дважды, к несчастью не способны мы. В определении высоком надано время кратким сроком, чтоб каждый в этой жизни смог избрать одну из двух дорог. И я стоял тогда, не зная, что ждет экзамен впереди. К себе манила жизнь земная своей свободой, предлагая земные блага. Я, не зная, был увлечен ей, но внутри, воспламеняясь понемногу мольбой, душа взывала к Богу. В тот страшный день я был с друзьями, обычно, просто, как всегда. Работы, время, и над нами сияло солнце. Небеса своей обычной красотою молчали в царственном покое. И я заметил, как тогда к нам быстро женщина бежала и громко нас к себе звала. В ней отчаяние дышало немою болью, злая весть ее влекла. Машина есть? Ребята, срочно помогите, пока есть время. Кто водитель? Минуты дороги, скорей! Я сел в машину вместе с ней, и до упора, выжав газ, мы мчались. Помню, как сейчас, как мы летели по дороге, как сердце билось от тревоги, волнуя горьким чувством грудь. Я не забуду этот путь до самой смерти. Эту повесть мне с болью воскрешает совесть. Я ярко помню этот миг, когда разбитый грузовик лежал. Мы только подоспели, мы помогали, как умели. Но трудно позабыть о том мгновенье горьком. Я до ныне ночами слышу, как в кабине звучал чуть слышный женский стон. Мы осторожно доставали ее оттуда, но она сильнее стонала. Кровь текла из ран глубоких, сердце рвали ее слова. Они звучали с такой грустной мольбой. Я жить хочу. Создатель мой, какую болью эта фраза терзает ум и сердце сразу. Еще не мать, но ею вскоре она должна была бы стать. Мне невозможно передать мольбу, горящую во взоре, в лице усталом ни морщины, цветущей юности печать. Я вздрогнул, услыхав опять тот голос сдержанный: «Мужчина, в больницу срочно!» Сев в машину, мы мчались жизнь ее спасать. Я отступаю здесь немного, друзья, я с детства верю в Бога, но нужен был мне только миг, чтоб всей душой своей постиг святую правду от начала, что только верить — это мало. Порою в жизни совесть мерят путем бесчувственно пустым. Живут, как все, но в Бога верят, умом безжизненно плотским. Тот миг открыл мне очень много и очень много показал, когда впервые голос Бога внутри себя я услыхал. «Сын мой, скажи ей в это время, что за нее я кровь пролил, что я, греха снимая бремя, надежду к жизни подарил. Скажи, что я, лишь я, от смерти ее сейчас спасти могу.
Но я молчал. Друзья, поверьте, мне позабыть минуту ту навеки память не позволит. Как много горечи и боли звучало в ней в тот страшный час. Я, молча выжимая газ, в своем молчании роковом летел скорей в больничный дом, одно лишь слово повторяя, как оправдание потом. «Я жить хочу», — она стонала. Я в зеркало смотрел назад, мучительно встречая взгляд, и снова в сердце прозвучало: «Сын мой, скажи!» Я стал молиться: «Господь, мне только бы в больницу ее доставить, а потом я обязательно о всем ей расскажу, о счастье рая и о прощении Твоем. Господь, Господь, я умоляю, я непременно обещаю, что все скажу ей». Но потом другая женщина со мною писала адрес на листочке: «Как звать тебя? Где город твой? Вопрос, ответ и точка». Мы скоро прибыли на место. Врачи, носилки, чистый стол, хирург в халате. Я ушел. Мне было больно, душно, тесно. Подавлен мрачной тоской, я ехал медленно домой. Настала ночь, мерцали звезды. Смотря на них, глотая слезы, я чувствовал тоску в душе. Моя мольба рыданьем полна рвалась к небесной вышине. Но небеса в тот час безмолвно не отвечали вовсе мне. Меня буквально убивала картина пройденных часов, и память вновь и вновь устала, напоминала все без слов. Как жаждал я грядущим утром вернуться к ней и рассказать о Боге. И с рассветом будто мне стало легче. Я опять был на дороге. Я стремился в больницу к Вале. Я молился, чтоб слово вечности коснулось ее своей глубиной, и чтоб душа ее проснулась для жизни чистой и святой. Я помню, очень торопился, как сильно я тогда стремился, желая только рассказать о Господе. И вот опять передо мною та больница. Я помню, сердце стало биться, как будто раза в три быстрей, железным молотом стуча в моей груди. Как у дверей, я с нетерпением ждал врача. Вот вышел он в халате белом. Да, это он. Я подошел и, обратясь к нему, несмело сказал: «Простите, я пришел узнать о Вале. Как ей? Лучше?» Я замолчал, терзаясь жгуче, какой сейчас он даст ответ. И как-то тихо и устало в больнице эхом отдавало печально: «Вали больше нет». Часа в четыре этим утром она скончалась. Мне как будто слова ударили ножом, и я услышал, как потом звучало, будто издали: «Ребенка так и не спасли». Что было дальше, я не слушал. В глазах померкло, стало душно, и тихий стон: «Я жить хочу!» подобно острому мечу пронзил невыразимым чувством. И как-то горестно и грустно звучал в душе усталой звонко плач нерожденного ребенка. Под сердцем стихший детский крик, невинный голос жизни чистой. Один всего короткий миг, и ты умолк, угас так быстро. А душу давит боль виной. Я виновен пред тобой. К чему теперь мои сомнения? Господь, я жажду обновления. И я хочу теперь всегда служить Твоей священной воле, служить всю жизнь мою, доколе в себе имеет жизнь душа. Служить, пока имею силы, и доверять Тебе, Господь, пока холодный мрак могилы в объятия не примет плоть. Друзья, уже промчались годы, и я не молод, как вчера, но сила истинной свободы впиталась в душу навсегда. И для меня не значит много, что может быть с грядущим днем. Я жив лишь тем, что верю в Бога.
но верю сердцем, не умом. Я жив лишь тем, что в Божьей воле зову и днем, и ночью тех, кто изнемог в сердечной боли, не зная, как оставить грех. Слава Богу!